антитеррористическая операция на востоке страны не остановлена и не имеет оснований быть остановлена до тех пор, пока террористы терроризируют и население здесь, в Донецкой области, в Луганской области. Я хочу обратить внимание сегодня всех на формат, который удалось достичь, формат баланса, которого удалось достичь в Мариуполе, где прошедший день благодаря тому, что позиция трудовых коллективов крупнейших двух предприятий Азов Стали и а, имени Ильича а, играла очень высокую роль а, всю ночь и весь день а, город патрулировал отряды милиции и а, дружинники из а, этих двух крупнейших предприятий Мариуполя в результате чего мы восстановили порядок на улице города, прекращено мародерство. А, милиция и все подразделения функционируют в нормальном режиме. Подразделения военных и национальной гвардии отведены в места постоянной дислокации, так как нет никакой угрозы для порядка и мирного населения. Напомню, пресекая спекуляции, войска национальной гвардии и военные были введены в город в тот момент, когда бандиты начали расстреливать милиционеров в райотделе не вся милиция вышла после тех событий той ночи, которая была в Малиуполе, но вышла практически 90%. И мы имеем, пожалуй, новую модель урегулирования, мы имеем новую модель порядка, переходного порядка от хаоса к нормальной жизни.